Всем здорово, друзья! С вами, как всегда, Кофе, Варпач, Филиппины, Алекс Фокс, и сегодня у нас будет маньячок в CSGO! Всем здорово, чуваки! Всем доброго негра, чуваки! Хейл, братишки! Так, у нас сегодня, в общем, вот такая вот карта, вот такой вот домик, в котором есть очень много прикольных нычек, поэтому сегодня, чувствую, будет веселая серия, поэтому всем желаем приятного просмотра, ну а мы погнали! Гоу! Ваш инвентарь до сих пор пустует? Пора это исправлять. Elite Case представляет бесплатные кейсы каждые 24 часа, ежедневный бонус в размере 10 рублей, частые промокоды. Все это и не только на elitecase.net. Ну что ж, Саня, ты у нас первый маньяк, а нам нужно придумать, Окей, куда да, спрятаться. Ребят, есть одна нычка на Не-не, примете, за мной, погнали, всё. погнали. Я Куда? полгода Куда? не играл в маньяка, я могу Макс, показать погнали, нормальную быстрее, нычку. пацаны, Давай, быстрее! За мной, давай, кто это? Да, вот, Кирюх, прыгай. Один! Макс, ты где? Да, да к Макс, чего? Я Макс, вообще все. Макс, я в чате напишу, где мы. Мы не в туалете. Да, самое главное, что мы не в туалете сидим, как бы, Да. это если что, Саня, это не подсказка. Ты даже Подожди, не вот выходи сейчас то, туда. что ты написал, мне ничего не дало. Это самое полезное. Кто написал? Учитывая то, что дом одноэтажный, ты мне пишешь первый этаж. Макс, а если так? Ладно, блин, ну, Кирюх, надо было сначала так написать. Это грязно, Надо это было. просто, ну это капец. Ну ладно, вот дом это уже все, ладно. тогда Дом это понятно, уже что- объясняет, где мы... Блин, Тут хотя бы надо два Вот дома идиот. есть, дом Ой, маньяка и дом... Ой, Ой. ой, ой. Ой, дерево, да, ой, да, ой, да. ой, Дерево, ой, маньяк, ой, CSGO, ой, кейсы, ой, любим ой, CSGO, все. Ой, Ой-ой-ой-ой-ой. Ну, что это? Ой-ой-ой. Саня, ты где? Ой-ой-ой-ой. Ой, Сань, Санька самое подписали. главное... Не, Сань, ты бы самое... хоть раз пробежал Вот тут да, по я только этому, хотел сказать по про это, Сань. гаражу. Самое главное, что мы еще ни разу его не видели. Во-во, Сань, бегаешь там где-то? Я слышу, бегаешь. Что-то не видел бродит еще он, ни да разу. бегает, да. Мгм. Короче, Так, пацаны, ну, можете в доме ко мне где-то. пойти? У меня тут такое Мне изобилие кажется, он нычек. 50-й круг. там Макс, по а ты в гаражу чате напиши, где ты. А, ну сейчас, Подожди, да, типа... ты меня Нет, не видел. Сань, О, холодильник тебе залазить не надо. Не Вообще надо в ничего не холодильник. Так. А, Ну зачем ты спалил нас? Макс, подожди, я Ну, надеюсь, ошибся, я надеюсь, ты сейчас случайно это написал. О, хули щит, мэн, ну Вот это сейчас, вот это сейчас. Так, Кирюх, опасно, так на что, самом Макс, деле. на идти тебе там как, чисто, не Да, нормально, да, да. спокойно? А так где ты сидишь? Вот там, короче, где я написал. Так, ладно, как выбраться отсюда, Кирюх? Ну, Понятно, Я не могу. знаю. О, А есть? Есть все, что, нет? выбрался. Так, ладно, давай попробуем. Тихо, тихо. Давайте фастом только, мужики. Очень красиво это сделайте. Быстрее. Тихо. Быстрее прыгай! Барабам, беребен. Давай. Подожди, кто тут стекло разбил? О, здрасте, добрый вечер. А! Здравствуйте, А! добрый вечер. Тупая Ой, затея! камон, Тупая Серёга. затея! Тупая затея была прятаться в шкафу! А, как? Беги! Иди сюда. Спасайся! Подожди, Спасайся, Не камона! надо здесь сняться. Подожди, Макс, а ты-то где? А, подожди, вспомнил где-то. Да сука, я тебе дверь Да сломаю. кто? Дай! Блин, не Ой, привет, успел! привет. Не успел пройти туда! Тупая лестница! Ай, как Чё сложно это вообще, было. Парни, фастом ко мне. Давай, Макс. Нашел А чё очень там? крутую А у тебя нычку. эта нычка есть, да? По скидке Там продам. парень нычка есть, не? Да, Са- да. Самое я главное, говорю, чтобы нычку была дай. нычка, потому Ребят, что Кирюха у нас соседи сейчас будут. маньяк. Вот Маньяк, так сюда. маньяк, что я Я сказал? маньяк. Воу! Маньёко из Воу, Кабары. слушай, Это, ну, знаете, ну, из это нормально. вида мемчиков, где Ну разум чё, интеллекта. погнали, Да, а? что-нибудь. Ого, Нифига! маньяк. Это сейчас Это что за вышка. трехочковый был удар? Точнее, Да. попадание. Хорош. Так, ну слушай, Кирюх, мы уже, мне кажется, спалились, а то чересчур много как-то дыма в дымоходе. Мгм. Так, а Дыма в куда это мы дымоходе. Вы полезли? думаете, я не знаю, как туда попасть? Нет. Иди дымоход чисти. Кирюх, Вы иди думаете, трубу я не проверь, знаю? реально. Не Ой, знаю. А куда он телепортировался? Валка. Это кто упал вниз? Это кто Я упал вниз? упал, я Саня! Ой, Саня, я держись! Сань, держись! Сань, не Опасно, надо. опасно, опасно. Так, ну, опасно. Кирюх, вопрос смотри, ты, один, наверное, где он? заметил, да, Кирюх, что Дали нас ща. стало меньше? А где он? Да, я заметил. А вот где ты ты? знаешь, Леща. как попасть сюда или нет?
Я знаю, как попасть. Кидай ему Ты лещей. точно Подожди, уверен, что знаешь, я как попасть? уверен, я тебе отвечаю, я знаю, как туда попасть. Подожди, а где Саня-то? Он же где-то здесь Так был. если ты отвечаешь, давай, мужик, покажи свое Смотри. одеяние. О! Ой! Ой! Беги! Кто там куда Беги! запрыгнула? Понятно. Нет, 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 я случайно упал Всё, вниз! Смотри, Я засмотрелся. говорю, что я знаю. Я поменял клавиатуру! Я говорю, что я знаю. Так, вот Куда я... остальные лежат? Ты слишком хорошо сыграл, что я не понял сразу. Так. Не, Кирюх, ну в дом нас нет. Ну куда ты побежишь? На кухню не надо убегать, не Так, надо, я Кирюх. понял, подожди. Ну окно зачем? Ну блин, а зачем вы все это разбиваете? Зачем вот это стекло разбиваешь? Ну, Кирюх, к камину тоже подходить не надо было. Ой, Ну здрасте. что, маньяк, Ой, можно. Ой, Здравствуйте, ой, не Саня. бежите, не бегите за мной, не Здравствуйте. бегите, Тут больше пожалуйста, ничего маньяк, нету или, может, отстаньте от что-то есть? меня. В смысле, а как ты сюда вообще залез? А вот где это пока Саня? секрет, вот оттуда, вот отсюда. What the fuck? Вот так вот ты вот спускаешься вниз и вот сюда вот, Саня, короче, ты попадаешь. где? А, Не, ну Чё? это, Кирилл, конечно, ну, красота. слушай, я могу дать подсказку, что рядом с камином. я Подожди, Саня, там Оп, смотри, у них там смотри. за гонки, Я вижу гонки тут. GTA. Кто кого догнал? Не, никто еще никого. О, Блядь, все, молодцы. Кирилл, ну теперь Я- можешь, в принципе, подойти Я к слышал камину, подсказку. я слышал погреться, подсказку. как бы у каминчика. Но не, Подожди. но не залезать в него Сука. внутрь, как бы, вот. Потому что внутри тебя ожидает телепорт, как мне Я знаю, кажется. подожди. Вот, да. Ну, а ты нет, смотри, нет, вернись обратно, Кирилл. Не Подожди. туда идешь, не туда. Подожди. Да, Стив, Кирилл, давай не туда. залезай, давай Кирилл, не залезай. туда залезай. Туда Кирилл. залезай. Кирилл, О. нет, вот, смотри, вернись Отлично. обратно. Нет, вернуться обратно надо, да. Верни, Куда? нет. Стоп. Нет, стоп. Чё, Стоп, блин, вер- взаимно Стой, не заметил стой, вообще. стой. Он почти тебя Хорошо, бы я не вернусь заметил. Так, вот обратно, теперь возвращаемся хорошо. обратно. Хорошо, Не обращай возвращаемся внимания ни на обратно. что. Не обращай внимания. Так, подходим к камину. Вы где-то там. Телепортируемся, да? Теперь А вы в можно это залезть, в время принципе, обратно. Вы пытаетесь, короче, Нет, сейчас можно уйти, залезть да? обратно. Ух, я вот эту нычку только сейчас нашел. Что за вообще, ты рождённый, что ли, Чё? выбрал? Не, Кирилл, теперь можно спуститься вниз по коврику, вот прямо спуститься Подожди. вниз. Почитай книжку. Прям, Кирюх, по Книжку коврику прочти. спустить. Не, вот подойти прям вплотную. Вот, Книжку ну, прочти. ну не на, ну Саня! Ну Саня! Ну что это начинается? Ну так, не, Кирилл, вернись обратно. Чё, Не я же делается так, сказал, не Нет, делается. нет, Олег, 2 раза это Саня. не работает. 2 раза это не работает. Нет. Так, ну что, маньяк у нас Максим, и нам нужно срочно Вот найти сюда. какой-нибудь... Срочно, Слушайте, а если, ребята, у меня, Ой, конечно, как появилась страшно, просто ой, это гениальная как идея. страшно. Ну ладно, У тебя что-то полгода еще не есть? играл. Да, смотрите, где я сижу. Можно, Мне кажется, как это говорится, самое топовое. тряхнуть стариной. Ладно, я лол, я пока к понял. вам. Камон. Так, У тебя 5 быстрее, секунд. быстрее, секунд. быстрее. 5 секунд. Закрывайте. Все, отлично. Так, Пошла жара, поехал. Ты что, Ну, типа ты по решил таймингу это? все успели сделать? да, Всё все успели? успели, Давай, все давай, спрятались. Давай, Это вам не поможет, поверьте. А у меня почему он не перекидывается, алло? Я могу Ага. калашами, Вот пацаны. здесь чисто всё. Почему у меня калаши? Олег, ты можешь сам с собой. Я сам с собой калаши. играю. У меня это... Это, полиция палит. Ошибка? Какая? Не ошибка, никакой Опа! какая ошибка. Я Никаких слышу какое-то ошибок. днище под собой. Какое? Как в смысле? Днище? Что ты там можешь Что слышать? это? Молодой человек, это вам там показалось. Прекратите, молодой человек, слышать днище под собой. Не, Ага, Макс, ну- вот, смотри, я так же могу. Так, Вот, хорошо. слышу бульканье. Чё ты А чё гадишь? это? Уйди отсюда. Макс, А а что ты вот все, делаешь, а? спалились, сука. Макс, а что ты как-то. делаешь на Как бы- площадке? Мы как бы в доме Надо сидим понять, там. как... Да, с в дома туалете. видно, как бы, в принципе. В туалете Какой-то сидите он просто, странный я понял молодой сразу. человек. А он просто Чё? решил Ходит по тут. детской Чё? площадке побегать. Чё? Чё? Олег? Кирилл, Чё? посмотри на меня, теперь Чё нет там с такого вами. у вас? Я не где знаю, он? что произошло. Где Олег? Я не Подожди. знаю, что это было. Олега больше нет с нами. Я реально не понимаю, как это произошло. Сегодня Подожди, а где ты, Олег? мы Как ты? потеряли друга. Вот так, смотри. Эть, я понял. А дальше? Ты Ты дурак, что ли? Пацаны. В В смысле? Кирюх, А, Кирюх, А всё. это ты? Я стоял, короче, походу как-то здесь и случайно наткнулся на телепорт. Сука! То есть я Лол. тупо стоял на месте, я Сука. чуть-чуть назад двинулся, малейшее движение Наш сделал. бабочка А тебя как всё. Саня-то вообще очутился на Я улице? понял. Я же Я не слышал и знаю, понял, как что он Саня там оказался находится. там, но мне А кажется, мне он казалось, просто... это Саня телепортнулся и сразу забежал, а это Нет, нет. это я забежал сейчас. Я был в понял. доме, Макс, короче, сбежал туда, и я такой оттуда выбегаю и бегу... Так, ну, Эть. Кирюх, вот сейчас, Ой. наверное, зря. Сейчас, наверное, ой, как Как зря. мне попасть к вам, ублюдки? Я Ну, ж не Макс, знаю. смотри, есть площадка детская, да? А, Вот. понятно. И смотри, есть- Спасибо за туториал, самый банальный в мире. Не, ну есть как бы открыто. Сейчас была такая прям открытая дырка на этой площадке.
Туториал было на подойти? детскую площадку. Смотри, я еще раз скрываю. Мгм. А, Олег, беги. привет, личинки. Вас покормить? Слеповая граната. Со себя слепил. Вы Все, вообще все, тупой, я в гениальный нычке, человек. я в нычке. Так, Кирюха, ты где? О. Не, ну, Макс, ты вообще не там пробежал сейчас. Не, подожди, сука, я тупой, я не играл Макс, полгода. смотри глаза спиртом. Да не помогает. Макс, прям потерся об него. Ты взял прям потерся. Мне кажется, ты просто... Сука, ты слепой! Бляха-муха, чё за дерьмо? Кирюха, я теперь понимаю, что не так. Чё, вообще что ли тупые? Кирюха, я за тебя сижу. Чё? За дичь, Серьезно, Макс? Серьезно? сука! Это такой фейспалм, мужики. Прикол в том, что Кирюха там сидел с самого начала. Я еще потом подключил. Филиппин слепое очко, Ты хэштег. чё? Просто Чё за кусты тут особенные такие? О. Это все, что было. Окей. Так, ну что, я надеюсь, вы все Как? хорошенько спрятались, Камоу. потому что буквально через секунду у меня уже Сука, открылась как? дверь. Саня, походу, на него телепорт Так, не стоп! работает. Стоп. На Санька Я там видел чью-то тень. Так, подожди. Какую тень ты видел? Здрасте! Здрасте! Ой, Это пошли кто в там на жопу. домике? А? Какую Это кто на тень ты избушке видел? там у меня сидит? Опа! Не, Тихо, ну тихо, пацаны, ну тихо. не, ну... О, здравствуй! Так. Чё? Чё? Чё там Где такое? я? А, Это он чё за... телепортнулся просто. Так, здрасте. Красненькая комната. Вау! Ты попал по мне? Серьезно? Да. Так, подожди. Серьезно? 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 Здрасте! Не, ну это было предсказуемо. Ну так, блин, ну А, это с дом маньяка, так, все стоп. нормально. Кирюха, А, слезай. короче, свой А спиннинг. как ты туда Попробуй. попал? Попробуй, найди меня. Подожди, а если сделать так? Эть, Там не простреливается, не? не просто. А, Не, ты ну хочешь, кто Кирюха, надымил? типа тактику решил сделать, да? Да. Нафуняй друга? Да, нафуняй. Я ж Кирюх достану. Метод Я ж скунса. Кирюх достану. Ты же не думаешь, что все так просто. Так, Так, а вот второй смог откуда прилетел? вот это В вот. Подожди. смысле, обычный смог. Вот, лови лепеху. Подожди, А, стой. Блять. Стой, по-моему, кто-то спалился сейчас. Подожди, По-моему, где? кто-то спалился. Смотрите, Где кто если... не полился? Больно? Эй. Стоп, подожди. Нет. Козырьку больно, между прочим. Подожди. Эть! Как? А где Олег? Кирюха. Что-то затишье он в перед доме. бурей какое-то у вас. А! непонятное. Это гонки вокруг Как баньки. ты слезь оттуда, как тебя достать? Баньки. Да никак. Я в смысле? быстрый, резкий. Обожаю, Вау! когда троллят друзей, друзья. Да, Да потом в смысле? друг другой смотрит Да на как друга, достать? И это круто. Ты посмотри, Сань, Ладно, ты что хорошо. Да, творишь? я смотрю, Я что- понял, я Да понял. хорош. Смотри, по гаражу решил. Хлеб, Он не хлеб. достанет, Сань, ты же знаешь. да? Саня, да Да, как, он не как достанет. вам залезть-то, я не понимаю, а? Блин, я Так. понял тебя. О, вот, блин, как надо было сделать Да. Кирюха-то, Только а. сейчас надо это. Вот, Надо во, сделать идеально. Да блин, да Всё, let's что go. так сложно, я не понимаю. И чё? И куда? Почему не работает? Так, Так. стоп, Кирилл я больше не вижу. Александр. Санечка я тоже больше не вижу. Александр. Ой. И где вы? Где мне вас теперь искать? Так, ступе. Блин, не Это прострелишь? фейспалм, это фейспалм. О! Тарам-бам-бам. Зря. Наткнулся, наткнулся. Вот Олег, Зря меня вы попробуй бегали. теперь найди. Давай, Так, Кирилл, а вот попробуй. теперь самое сложное. Я Но говорю, банька думаю, еще актуальное Вот предложение. остановись, как бы. посмотри. Банька на час, банька на час. Посмотри запитик. Давай. на дерево сзади себя. Да, сука. Как оно тебе красиво? Да, ты Подожди, хотел это стоп! прострел сделать? Да. Не Подожди. работает. Так, я слышал какой-то выстрел. Он где-то был недалеко. Скажу тебе одно. Природа, банька, парилка, там уже сам понимаешь, что Да, да, происходит да. дальше. И вот банька где? Во дворе. Ха. Все, гадай ребусы. Подожди, Да, банька давай. во дворе, так. Банька в дворе. Где Что банька там во... это? Так, стоп. Виднеется На труп передней на лужайке. горизонте, Ой, он сам лежит и отдыхает у коробок. Прям хорошечно видно. Прям Ты вот. его сейчас запутаешь лишний раз. Ну Так, ладно, вот, этот он на я, вот коробках привет. красиво Вот есть лежит. труп у вот, Вот, в банчике. Да, у баньки. И Да.
Я был вроде на баньке, да? Возможно, я там же сейчас и нахожусь. Ты не думал меня найти? Это там? черт, да, в домовой бане. Да, найди, попробуй в баньке. Подожди, в баньке? Подойди Прям так. назад. Стопэ. Стопэ. Да Ребята, где это ты, слишком Кирилл? Ты сложные чё так ребусы сложно, для а? людей, вы поймите, это вообще Подойди Баня баня. назад. настолько большая, что Вытирайте, её как не вы найти. Подойди назад. Так, Баня давай, сзади. давай сделаем так, хорошо. Задний проход чисти трубы. Там вот Ну-ка, надо как это, залез? Да, вот. Все, успел! А я и даже не Таймер. думал. Я хотел Так я с думал, что тобой здесь кинуть. снечка есть, но у меня не получалось попасть Да, туда. да, нормально. Ну что ж, дорогие друзья, на этом наше сегодняшнее видео по Монику в CSGO подошло к концу. Вот такая вот сегодня веселенькая серия получилась у нас. Также это видео можете посмотреть у Макса на канале. Вот, ну а на этом сегодня, друзья, все. С вами были, как всегда, Кофе, Варпачо, Филиппин и Алекс Фокс. И всем пока-пока. Всем удачи и всем покойски, друзья. Адьос, амигос, гайс. Пока-пока, ребята.